Все понимают, насколько это важно иметь нормальное сотрудничество между бизнесом и правоохранительными органами. Вы знаете, для кого не секрет, и для вас, для журналистов, конечно, что, к сожалению, прецеденты такие, когда правоохранительные органы притесняли бизнес, и до сих пор такие случаи у нас есть и продолжаются, имеет место в нашей стране. Для того, чтобы Украина рас, процветала, для того, чтобы а, экономика наша процветала, для этого, конечно, это это логически, это аксиома, никто не оспаривает такой, а, такой подход, нам надо больше инвестиций, нам надо, чтобы бизнес и маленький, и средний, и большой бизнес себя чувствовал свободно, и надо, чтобы правила, самое главное, правила для всех были одни. А, сегодня, да, а, это наша воля, а, воля Национальной полиции, Министерства, чтобы мы реально имели очень тесное а, сотрудничество с бизнесом, омбудсменом для того чтобы каждый случай, если есть такие, было а, рассмотрено, были рассмотрены на специальные так называемый борт, который мы создаем. И, к сожалению, у нас есть случаи, когда две стороны, несколько сторон, имея все документы, и одна сторона, и другая сторона, и почему так случается, мы, наверное, понимаем. Они реально не могут поделить имущество, ну, в общем, очень много таких случаев, и поэтому вот то, что было у нас в Киевской области, то, что вот вчера было в Одессе, было задержано 23 человека, вот такие случаи есть. Так что мы по-всячески постараемся содействовать бизнесу. Национальная полиция является второй силовой структурой, с которой мы подписываем такой меморандум. Первое было Национальное антикоррупционное бюро. И, конечно же, в наших планах есть подписание таких меморандумов со всеми силовыми структурами, так как практика показывает, что когда бизнес соприкосновляется с с силовыми структурами, то обычно это не, не один орган, это бывает и полиция, и прокуратура, иногда СБУ, и, и поэтому очень важно иметь хорошие рабочие отношения со всеми институциями. Вторая важность этого меморандума это то, что по моему опыту уже полтора года здесь в Украине, я вижу, что очень часто уголовное право используется в отношении бизнеса. То есть э, мой опыт в других в странах Европейского Союза э, ну, показывал, что практически этого соприкосновения не, не существует. И оно очень незначительное. А здесь в Украине это бывает очень часто, и это же, конечно же, влияет на отношения как местного бизнеса, так и международных инвеститоров на власть здесь в Украине и на то, как они оценивают бизнес-климат в, в стране, потому что для нормального бизнесмена возбуждение уголовного производства, проведение обыска, это же уже, конечно, большой ущерб его репутации, и он трижды подумает перед тем, как инвестировать здесь в Украине. Спасибо. Спасибо вам огромное. Спасибо вам. Очень приятно с вами сотрудничать. Я очень надеюсь, что это будут реально, реальные результаты и плоды работы. Я понимаю, насколько важно уйти от популизма и реально заниматься на пути. Спасибо.